В 2 часа ночи мы закончили расстановку жерлиц. Сейчас приехали пол 7 утра, рассвет, сильный туман. И уже поймали одну щуку. Ну, день обязательно будет продуктивным. И проверим натяжение. Есть. Только ударчик пошел, сразу подсечка. Ну, сопротивление есть. Сегодня удачное утро. С ночи одна сработка всего. Слава богу, что мы утречком уже пришли, ничего не делали. Все сделали заранее. В 2 часа ночи мы ушли отсюда. И вот приехали в пол 7 утра. Как раз рассвет, туман сильный. И уже есть одна сработка. Круто. День начинается продуктивно. Туман такой крепкий. Вон Виталька. Сработка есть. З'їла карася. Прикинь. Такая мелкая щучка. Ну, тут... Пятерка где-то. Ну, не пятерка, но 2,5 железно. Железно, да? Та ні, ми вроді не повредили. Вона вроді жива. Так що за мамою і папою відсилаємо її. В руки брать ноги не буду. Все, спасибо. Карася з'їла. Поснидала, не погнал. Вот твоя. Так, глубину отмерили. Цепляем живца. Так, зачищаем тут луску. И под полничок в мяско пробиваем. Ой. И пошел. О! Выстрел. Мотає, мотає. Такой. Присядь. Хай вона, подожди, не трогай, хай крутить. Хай крутить, все, хай крутить. Все, подсекай. Ну така. Кілограм 5-6, наверное. И вышечку. На полинку. За рибалку, блядь. Так і знав, що гнилу мені, блядь, напарить, блядь. Де вона наполовину гнила? Ось що, ну правильно, половину ту, що гнила, ти мені віддав, блядь. Всім привіт. Цепляємо живця. Цей хороший, великий живчик. Бойкий. Це він зараз первенький. Раз, два, одна. Все, вольне плавання. В бой. В бой. Есть. Понял? Папа. На сьогоднішній день не підходь до мене.
Отлично. Отлично. О, подожди, тут галимо это самое. Катушка ця, що... Плохо. Можем, понял? Ага. Давай. Есть. О, караска выплюнула. Спасибо. Така капітальна теж. Не 3 кіла, ну, 1,5. Да? Кіло 800 десь. Що це за щуки такі? А? Я говорю, що це за щуки такі? Шипздики. Диви, блін, як держиться, бать. Ага. Все, дякую. Бувай здорова. Риби вже зловили вроді по кількості багато, а не взяли ні одної, блін. Так, карасик у нас живой. Спасибо за работу. Плыви. Ну что, ребятки, мы отрыбачили. Такой рыбалкой остались довольны, хоть поймали немного. Ну, все равно, главное у нас процесс. Красивейшие места, лес вокруг, народу мало. И каких-то шнурков мы поймали. Ну, в дальнейшем будут рыбалки поярче. И щуки будут трофейные. Это мы знаем точно. Окуня будут трофейные. Это у нас такие флажки. И Виталик, рукожоп. Уб'ю, блядь. Что ты робив? Поломив? На, блядь, телефона, блядь. Вломив мені 2 флажки, блядь. Курва. Так. Скільки в тебе є? Я тебе пособирав флажки, Виталик.